продолжаем цикл передач про развитие здравоохранения республики. И очередной выпуск программы «Деловой Башкортостан» посвящен деятельности Благовещенской центральной районной больницы. Радиус обслуживания учреждения почти 80 километров. Это более 50 тысяч населения. Территория больницы большая. Многие корпуса построены почти 30 лет назад. Поэтому капитальному ремонту зданий уделяется большое внимание. За счет собственных средств больницы обновили стоматологическое отделение. Теперь специалисты Благовещенской больницы могут оказывать помощь на высшем уровне. Для этого созданы все условия. Отделение оборудовано по последнему слову техники. Всем коллективам приняли решение сделать акцент на стоматологии и ввели туда три точки, три кресла по оказанию стоматологической помощи в рамках программы государственных гарантий. Хирургический кабинет, есть детский кабинет и есть кабинет по платным услугам. Вот. Ну и, конечно, будем вводить нововведение – это зубопротезирование и имплантология. Для этого есть потребности, есть необходимость. Население очень часто обращается по зубопротезированию, в соседние регионы, в соседние районы даже бывают за этой помощью. Поэтому решение было принято однозначно организовать здесь зубопротезную лабораторию и активно применять эти услуги в Благовещенском районе. Подарили вторую жизнь и детскому отделению больницы. В 2013 году оно возобновило свою работу в отремонтированном корпусе. Отделение рассчитано на 11 коек. Здесь поправляют свое здоровье маленькие жители благовещенского района в возрасте до 15 лет. Нередко сюда попадают и новорожденные. Опытный персонал отделения знает подход к каждому ребенку, поэтому могут обеспечить правильный уход и лечение. Для этого имеются все необходимые медикаменты и медицинские. План выполняется более чем на 100%. В конечно, дети раннего возраста находятся. 40% детей – это дети до 1 года. И около 75% детей в возрасте до 3 лет. В 2013 году для нас приобретены ингаляторы, руликометр, оборудование для санации. Детей с заболеваниями органов дыхания планируем продолжить обновление мебели, заменить шкафы, пост, приобрести необходимое оборудование, полностью попытаться. В год здесь получают лечение более 600 детей. Врачи детского отделения готовы оказать помощь пациентам с любыми заболеваниями. Они рекомендуют здоровый сон, хотя самим он редко достается. Фельдшеры скорой помощи Благовещенской ЦРБ круглые сутки на страже здоровья населения. В рамках республиканской программы модернизации здравоохранения закуплены два санитарных автотранспорта и два автомобиля скорой помощи. Это позволило намного сократить время прибытия фельдшеров к месту вызова. На сегодняшний день в городе Благовещенске на 60 тысяч населения приходится пять бригад скорой медицинской помощи. Из них четыре бригады работают в городе Благовещенске и пятая бригада она выезжает в село бедеево Поляна, где активно несет свою службу. За большое количество времени коллектив скорой помощи сплотился а имеются почетные фельдшера, это наши дорогие и уважаемые ветераны отделения скорой помощи. Одно из важных отделений в работе всей больницы – приемный покой. Все пациенты в первую очередь проходят через него. Отделение работает 24 часа в сутки на всю больницу. За смену здесь принимают более 80 больных. В течение дня с утра у нас идут плановые больные, а также могут одновременно поступать по скорой помощи. Ближе к вечеру, где-то после четырех, в основном идет уже самообращение и по скорой помощи люди. Человек приходит, обращается в окошечко к медицинской сестре. Да. Медицинская сестра визуально делает, оценивает визуально состояние больного, вызывает доктора хирургического. За это время она температуру меряет ему, артериальное давление меряет, ну, осматривает кожные покровы. И уже когда врач-доктор спускается, она уже полностью сестринский, сестринский диагноз ему значит, ставит заводят в этот кабинет, и уже доктор осматривает и ставит уже свой врачебный диагноз, и что дальше делать. больнице построен 25 лет назад. В течение всего времени проводились лишь косметические ремонтные работы. В 2012 году отделение распахнуло свои двери в новом облике. здание прошел капитальный ремонт. Теперь здесь чисто и аккуратно. Я здесь вторую неделю. Сейчас состояние стало более-менее. До этого было очень тяжело. Спасибо большое врачам, персоналу очень внимательно. Инфекционное отделение рассчитано на 21 койко-место со всеми санитарными условиями. Больные тут лежат с различными инфекционными заболеваниями. В период с весны до поздней осени многие поступают с лихорадкой с почечным синдромом. Район считается эпидемически неблагополучным. Это связано с жизнедеятельностью грызунов. Сотрудники отделения стараются проводить профилактические мероприятия, чтобы сократить количество заражений. Каждый год неоднократно и в газетах местной печати пишем о гемолихаратке, просто уж гем это геморрагический лихорадка с почечным синдромом. И в администрации в этом году проводили совещание с главами сельских поселений, с главами администрации, вот так вот, со всех фельдшерских пунктов, вот, с населением тоже проводится и в школу выезжаем. Вот 10 палат у нас, из них детских 5 и взрослых 5 палат. Каждая палата полубоксы называются Кормим на местах. В процедурных кабинетах берутся просто вот анализы внутривенные, а так системы Лечение в основном практически на местах, больные у нас по коридору, по отделению не ходят. Внимательное отношение к каждому пациенту – одно из качеств медработников больницы. Ведь вылечить можно не только лекарствами, но и добрым словом. Некого окружения было, потряхивание такое состояние. Сейчас уже все прошло, уже. чувствую себя даже за эти пять дней намного-намного лучше очень довольна. Хорошее питание, хорошее обращение. Доктор каждый день охотно осматривает, все, и давление измеряет, и смотрит, и жалобы наши слушают. Я сама медработник, 40 лет акушеркой проработаю. Свои стены родные, все люди. Свои. Благовещенской ЦРБ делает ставку на профилактические мероприятия. С 2012 года работает зал ЛФК. Опытный инструктор по лечебной физкультуре Владимир Багаев проводит ежедневные тренировки с пациентами. Желающих заниматься в зале становится только больше. В последнее время организованы выездные бригады. Здесь отдыхательная комната. Вот здесь вот тренажеры спортивные, здесь кушетки по по растяжению позвоночника, лечение позвоночника. Здесь интенсивный массаж. Здесь мы проводим специальную гимнастику. Вот, то есть проходим, здесь больной проходит 7 процедур. Вся система упражнений комплексная. Работа зала лечебной физкультуры уже дает положительные результаты. Занятия позволяют не только сократить сроки реабилитации, но и нормализовать функции организма. благоустроены и с каждым годом становится краше. Однако большие площади заняты недостроенными зданиями. На этом месте было запланировано построить родильный дом на 60 кою. Работы по возведению объекта заморозились на 30 лет. Хотелось бы, конечно, возобновить работу в этом направлении. Потребность с учетом роста населения имеется в открытии родильного дома. Ведется очень такая, скажем, работа с Минздравом по возобновлению, конечно же, долгостроя и строительства родильного дома. Ну, я думаю, вопрос в скором временем положительно решится. Все-таки отдельно стоящее здание, родильный дом для Благовещенского района имеет большое значение и в целях повышения демографических показателей и в целях оказания качественной медицинской помощи. Сегодня в больнице ведется большая работа по обеспечению кадрами. Ежегодно сотрудники учреждения проходят обучение и принимают участие в конференциях. Качество медицинских услуг основано и на преемственности многолетнего опыта коллектива. Что касательно программы земского доктора, то на нами было привлечено шесть докторов по этой программе. Они очень, ну, скажем, активно работают в двух сельских участковых больницах. Что касательно тех врачей, которые будут у нас в городе работать, то провели небольшой анализ по кадрам. И вот такая цифра. С 2008 года по сегодняшний день с Багаищенского района поступило в медуниверситет 38 человек. Вот в этом году 20 практикантов проходило у нас практику с медуниверситета. Это те лица, которые как раз поступили, которые входят в 38 человек. Им очень понравилось проходить у нас практику. Я надеюсь, что все эти сотрудники, будущие, скажем, да, и сегодня они студенты, будут у нас работать, так как мы стараемся создавать и обеспечивать рабочее место, создавать условия для этой работы. Ну, одним, конечно, из самых главных факторов, наверное, будет являться обеспечение их жильем. Костяк коллектива – опытные специалисты. В больнице работает квалифицированный персонал. Около 80 врачей и почти 300 сотрудников младшего медперсонала. От врачей до сестринского состава – настоящие профессионалы своего дела. Сотрудники больницы ведут постоянно диалог с пациентами. Это тоже дает положительный результат в развитии деятельности районной больницы. Мы всем коллективам практически принимаем участие по работе с населением на нашем сайте Благовещенской ЦРБ. Активная работа ведется через социальные сети. Президент Республики Юрцем Закиевич неоднократно говорил о работе в социальных сетях и в информационном обеспечении, скажем, учреждений и региона, и самого населения, чтобы работать Проводилось. На сайте вели скайп-связь. Это было организовано для нетранспортабельных пациентов, которые не могут прийти к нам в поликлинику, но могут через видео скайп-связь пообщаться с руководством ЦРБ. Все должно быть организовано на достаточном уровне и доступно, самое главное. Наши требования, мои в том числе требования по нашему учреждению, они соответствуют требованиям Минздрава. Это доступность, качество и само, само требование, конечно, требования с персонала по обеспечению этой доступности медицинской помощи населению.